ты больной, что ли, а? Вот он больной, блядь. Есть. Еще раз. Охренеть. Ебать. Пизда, блин. Ты чё, баран, блядь? Если я не начала спорить с тобой, я бы так не отреагировала. Я тогда зашла с ума. Ебать. Да, Аня, она такая. Я просто не знаю. Куда полетел, блядь? Блядь! Сука! Ебать его в рот, блядь, баран нахуй! Пиздец! Что такое? Мамочки, ой, ёб твою мать. Ой, ой, ой. Это что Ой, такое было? чё